Победы просто чудо, а ответ совсем простой. Наша Валь молодая, в округу своих друзей, решила встретить юбилей. Желаем вам ваш юбилей, чтоб за шампанским... О, я смотрю, вы что-то зашевелились. Подождите, я знакомлю вас с уставом нашего вечера. Наш устав гласит, что перед нами юбилярша сидит. Объявляется, что в 2010 году юбилей у Валентины Васильевны не отменяется. Помните, возврату не подлежал. Уже за месяц принят. Дадим слово сыну. Любовь, здоровье, радость, близких, теплота. Валентина Васильевна, звучат прекрасные слова и дарят близкие внимания. Пусть день такого торжества все исполняются желания, подарки, радости, цветы. Пусть поднимают настроение, ждет много счастья, красоты, побед, успехов. С днем рождения. Спасибо. Приновываешь? А где подарок? Подарок у вас на стене висит. Да, уже. Да, положили? Да, Лида сегодня видела подарок, да? Да. Погодочку будет. Да. Нина Андреевна, вот. Семья и подруги, слов не жалея, поздравить хотят вас в сей день юбилея. Вы света и радости, и счастья полны. Советы нам ваши важны и нужны. Любит и ценит вас ваша семья, надежные, верные ваши друзья. Мы все вам желаем здоровья и силы, чтоб молодость, счастье, удача, успех судьба вам дарила всегда без помех. Ну и давайте песню. Дарим вам свою песню. Ну, помните, да? Да, 3-4. Ты еще не успела испить свою осень, а уже юбилей твой подкрался и ждет. Пусть льются рекою, будь любимой женой и любимой детьми. Для друзей и знакомых не забудь пригласить. Юбилей, юбилей, это вовсе не старость, это зрелой красы благодатный рассвет. Так нальем же бокалы и выпьем на радость, и веселье часы пролетят как момент. И еще мы желаем. Так нальем же бокалы и выпьем на радость, и веселье часы пролетят как момент. Мы поздравляем тебя с событием немалым. Сегодня твой законный юбилей. Здоровья вам огромного желаем. И много в жизни искренних друзей. К нам на праздник с поздравлением пришли две новые русские бабки. Пошли. Сейчас мы все про себя расскажем и покажем. Правда, Матрена? Правда, цветочек. Веселые старушки и прикольные подружки, приветливые лица, огоньки, веселый глаз. Мы ходим по району, две белые вороны. Мы любого поздравим, лишь угостите нас. Детство, и никуда, никуда от него не деться. Приглашайте на стол. Правильно приглашайте, дорогие бабушки. Хочу чепец тебе одеть. Ну-ка. В комплекте я тебе скажу слюнявчик. Слюнявчик тоже подарю. Там слюни моих детских лет. Нет. Не откажись, ведь то комплект. Подарки нужно получать и подвох не замечать, не обижаться, улыбнуться и словно в детство окунуться. Ты соску с радостью прими, для счастья водку обмакни. Микробов вмиг убьешь ты всех, от градусов пойдешь плясать, и будет в зале смех. Чтоб репутацию не подмочить, памперс нужно получить. Потом одеть, стегнуть и сладко-сладненько заснуть. Одевай. Но не дадим тебе спать. Все будут громко поздравлять. Давайте всем.
Поздравляем! Поздравляем! Вот это мне нравится. Давайте, вот это не Галина. Давайте. Там окно. Чё? Якубович, что надевали и памперсы? Чё, брюки снимать, что ли? Нет, на всякий случай. Да еще рано. Еще не вечер. Еще рано памперсы одевать. Не будет, да. Да, это дефицит. Ну, давайте. Спасибо за такие подарки. Петровна, больше с вами мы стукаться не будем. Вообще, затерялась в развалинах лет. На исход, где судьбы хорошее, словно носит астральный зарок далеких побед. Дышит время легко и беспечно, и искусство ее велико. Насылает тоску и напасти, и зовет, и деньгами сорит первородное зарево страсти. Под ее биополем горит. Ну давай, за всех нас! За биополе! За всех нас! Лида, покажи. Нет, переверните, Посередине, справа, смотрите. А вообще, скажи-то, откуда она делается? Архангельская. На доброту приветная, перед людьми и совестью права. Уважаемые гости, дорогая юбилярша, сейчас встречайте дружными аплодисментами гостей из дальнего зарубежья. К нам они прибыли на помощь всероссийской переписи населения, ну и заодно попали на юбилей к нашему переписчику. Начинаем. Ваши аплодисменты, итальянцы. Бриллианта, цветута, зима напахнута, юбиляр. Друзей вам счастья. Всегда на Леванте за юбиляршу Валю. Давайте выпьем за юбиляршу Валентину. Ноутик отметелится, все с единой стелется. Плясать зовут, да только не меня. Плясать зовут, да только не меня. Что было, не забудется, что будет, то и сбудется, да и весна уж мимо давно. Да как же это вышло так? Обменять лет на 20-25. Нет, друзья, совсем не так. Кто так думает, чудак. Нет, друзья, все очень рады, что Валентине 60. С каждым годом она умнеет. Годы пташками летят.
Она и 100 не пожалеет, что ей сейчас лишь 60. Хочется дать совет юбилею. Шили, там все это самое пришивали. Знак прикрепляется к дивану. Да-да-да-да. Чтоб не садились. Будьте внимательны в движении. И не дай бог вам неправильно прикрепить или перепутать знаки. Не знаем, что будет. Всего доброго. Неясно прохожим в этот день, не погожий, почему я веселый такой. Я играю на гармошке у прохожих на виду. Это Гена Крокодилова? Дамочки, заслыша голосов, и мы на славное гулянье. Тихо-тихо, перебей. И несмотря, что поле в руки Бог, мы вина пьем различного названия. Прошу тебя, торжественно, налей гостям и мне. Мы выпьем все, естественно, уйдем лишь на заре. Мы выпьем все, естественно, уйдем лишь на заре. Закуска шла неверно покуда. Прошу тебя, так уйдем лишь на заре. А правда это ухо не ведет. Малина вкус бутылочек сливает. Она сидит и снилит, и все. Нальют или не нальют, сидит. Мы выпьем все, естественно, уйдем лишь на заре. Мы выпьем все, естественно, уйдем лишь на заре. Нас не пугает заворот кишок, и организм сотки унизается. И уходя нальют на пасашок, а утром все монетки вернутся. Налей гостям и мне, мы выпьем все, естественно, уйдем лишь на заре. Мы выпьем все, естественно, уйдем лишь на заре. Видишь, а мы вовремя. Мы тоже. А вы как попало? Нет, как попало. Давайте. Что как попало? Ну как попало? Мы пели песню, а вы пели вовремя. Еще бы малина. А вы сейчас как попало пели? Андрей, да что-то заканчивается. Еще бы сюда малиновку. Куда? Вот сюда?